Жужжит датчик температуры воздуха в салоне. Сейчас покажу, как он шумит. Вот сам датчик я уже достал. Располагается он вот здесь. Ну, если более понятно, да, то за этой вот сеточкой, за решеткой, вот он сосет, естественно, как пылесос. У него стоит вентилятор, он сосет пыль. Вот так вот видно, да, будет, что там. Ну, еще потом подробнее покажу, как он жужжит. В разных положениях по-разному, видимо, надо еще. Вот так, вот в этом положении очень сильно шумит, слышно. Да. Вот так. Чуть меньше. Но тем не менее, шум посторонний есть. Для эстетов, так скажем, да. Кто хочет полностью в салоне, чтобы было тихо, хотелось бы этот шум убрать. А сейчас попробуем его устранить. Вот отдельно подсвечиваю, показываю, сколько там пыли. Ну, по сути, как маленький пылесос, вот он на себя набирает. Фишка от этого датчика снимается не то чтобы тяжело, но и нелегко. Язычок приподнял ногтем и потихоньку отверткой за один краешек потянул и аккуратно вытащил. То есть дальше мы снимаем, вытаскиваем моторчик. То есть первую часть фишки отсюда мы сняли, снимаем теперь вот эту вот вторую часть, чтобы вытащить моторчик, чтобы можно было его почистить. Аккуратно надавливаем и при этом как бы выталкиваем наружу эту фишку. Вот видите, оп, пошла. Но сильно быстро это делать не надо, потому что если с одной стороны пошла, это не значит, что со второй она тоже готова выйти. Вот, а теперь уже все. Что делаем дальше? Дальше достаем моторчик. Вот здесь есть, конечно, где подцепить и начать тянуть, но как будто бы идет туго, и я не стал рисковать. И потом посмотрел, вот если мы продолжаем вот так вот просто тихонечко по всему периметру вот так вот подавать туда. Вот. Это вот и то, вот здесь у меня не совсем удачный инструмент. На самом деле, тоже вам показываю, а сам вот использовал у меня тут небольшое такое шило. Вот. И тут получается, что я не острием, а как раз вот такой вот ножичкой подаю. И все получается, оно само по себе идет, тихонько выходит. Ну, стараюсь, конечно, эту резинку не порвать. Сам вот этот датчик, он прикреплен вот к этой вот плате. А она у нас, видите, здесь идет. Вот. Так что это надо все достать максимально аккуратно и смотреть, чтобы не повредить вот сам этот датчик. Собственно, здесь резиночка. Этот датчик у нас... Он сейчас у нас выйдет тоже наружу. Вот здесь резиновое кольцо, уплотнитель. О, все. Получилось. Ну, максимально аккуратно постарался это сделать. Так, вроде провода все на месте. Здесь все так аккуратненько припаяно. Даже не хочу никак это шелохнуть. Так, и вот у нас, собственно, вот сам моторчик.
Видите, грязный. Так, вот он у нас снимается легко, там все чистенько. Вот здесь, видите, пыль небольшая есть, но я это ничего убирать не буду. Вот тут вот лопасть немножко сейчас протру. Просто тряпочкой обычной микрофиброй. Все-таки вот это вот, как говорится, вот эта вот грязь, она на скорость не влияет. Поэтому, а вот те вибрации, которые были, они именно даются, появляются от резонации вот этого моторчика в корпусе, ну вот в самой торпеде. Поэтому там надо поиграть, как бы так подугадать место, как это будет посажено все, и будет отлично. Ну, все в обратном порядке можно собирать. Тестируем, насколько удачно прошел сбор. Собрал все удачно, ставим на место. Надо немножко изловчиться. Получается вот. Вот сюда вот вставляем эту штуковину обратно. Вообще все делается легко, вроде как одной рукой. Но вот одной рукой снимать и одной рукой вкручивать. Получается почему-то не так удобно, как просто одной рукой вкручивать. Там вот есть некий паз, куда надо попасть. Там продолжаются комменты. Давай, сломай что-нибудь уже. Кстати, все получилось. Как-то так раз, и все. Все на месте. Ну вот еще раз сейчас покажу, да, как стартует моторчик. Вот он остановился. Вот он у нас так работает. Ну, в принципе, получается, знаете, что вот как у нас все в России работает, надо постучать по телевизору, он показывает лучше. И здесь тоже так же как-то вот. Если немного повернуть, вот в этом положении громче. Вот в этом вроде тише. Но в принципе, зараза, гудит он достаточно назойливо. Поэтому всем задротам спасибо за внимание. Не валяйте дурака, чистите и не обращайте внимания на этот звук.